Если посмотреть со стороны нашего торгового баланса, то то, что мы НАК «Нафтогазу» деньги продаем напрямую, а на «Нафтогаз» является самым крупным импортером в нашей стране, то весь платежный баланс говорит нам о том, что на валютном рынке у нас от таких операций без НАК «Нафтогаза» вообще должен быть профицит валюты. Потому что НАК «Нафтогаз» крупнейший наш импортер, вот, поэтому без его прямого присутствия мы можем ожидать даже профицит валюты. Как только паника заканчивается, вы понимаете, что происходит, когда на рынке будет профицит валюты, да? На самом деле тогда спрос, предложение должно однозначно превышать спрос. Нак нафтогаз не просто требует больших, действительно, очень фундаментальных реформ, но эти реформы нам просто необходимы еще вчера а тем более сегодня. Но, эти, но для проведения этих реформ, опять же, это же накопленные дисбалансы, это не только разница в ценах на газ о которых мы все время говорим проблемы нак нафтогаза это также накопленные дисбалансы за последние 20 лет и вопрос как эти накопленные дисбалансы да каким образом в этом году решалась проблема с этими накопленными дисбалансами вы знаете что правительство увеличило уставный фонд нак нафтогаза на 104 миллиарда гривен и все эти 104 миллиарда гривен, на самом деле, ну не все, а большая их часть были потрачены первое, это на расчеты по долгам с Газпромом. Вы знаете, что было продано 3,1 миллиарда долларов для это бывшая задолженность Украины перед Газпромом. Эта задолженность до сих пор распаривается. Вы знаете в судах. У нас есть стокгольмский арбитраж. Поэтому э, это та сумма, как раз, на которой настаивает наша страна. Да, Россия настаивает, что задолженность больше. Поэтому э, была выплачена только эта сумма, но она была продана из наших валютных резервов. Также были погашены э, еврооблигации на Кнафтогаза на сумму 1,7 миллиарда долларов. И мы, опять же, должны четко понимать, что в этих еврооблигациях была государственная гарантия. Если бы эти облигации не были оплачены, то, к сожалению, государству все равно бы пришлось оплачивать это из своих же резервов, потому что иначе обязательно все инвесторы бы потребовали исполнения данной гарантии. Поэтому я неоднократно подчеркивала, что все эти деньги были напрямую проданы из резервов Национального банка и никогда на валютный рынок не попадали и его не раскачивали. Хотя мы все четко должны понимать, что наша страна в этот момент продавала резервы и теряла резервы.